Ташка. А а. Здрасте. А ты откуда? Золотого. Карбонит. Золотой. Ну как давно ты приехал? Ну я приехал. Э -э -э, я приехал, не помню, 24-го. Да не, 25-го. 25-го, да. Сначала мы ездим на... на, поезде, потом на машине. Потом, Нет, э, не, потом, Нет, сначала мы на поезде, а потом, а потом на, на мы в автобусе. Водичка течет по панике? Ты не намалкай. Поэтому если Руки! Руки! Я, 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 Самое главное, это хорошо яйца взбить Чем лучше яйца сбьешь, тем тесто будет без комков И лучше будет А что это ты делаешь? Я буду мраморное печенье делать А кого ты Повар-кондитер я, первый курс Попаснянский район, город Золотой. У нас красиво, но мы живем недалеко от Первомайска. Это на данный момент оккупированная область. У нас иногда периодически стреляли, но что сильно, как сейчас, у нас давно не было такого. С 24 числа я здесь. И уехали мы как раз тогда было все как только начиналось, как только Харьков начали бомбить. Мы это все застали. У нас, получается, в Харькове очень много садилось людей. Очень много. С братом я выезжала, мама с нами на живое, И так получилось, что на второй или на третий день, когда мы сюда приехали, у нас папа ушел, получается, на войну. Да, у нас сказал. То, что ну я ушел вас защищать и все. А брату сколько лет? 18, 11 и 13. 12 точнее. Ну, самое страшное, это когда ты живешь недалеко от передовой. И стреляют просто, допустим, даже если украинцы или русские, никто не знает, куда упадет. И это самое страшное. Вот, и у нас, как выработалось со старшим братом, мы знаем, откуда уже стреляют и куда оно припадет упадет. Не не хватит. Да ты что, да ты не не будешь разброшенной чай с чай сколько ты сахара себе попросил в чай? Пять. Пять? нет сучок то есть ага 5-5 нормально? сладко? да мне сказать как тебя зовут? Давид сколько тебе лет? 9 ого а вам? Мне, ой, не спрашивай. Сколько? Uh, сейчас. Uh, 39. Я 39, а папе 50, 52. 52? Да. Да, Вин. А Ино, сколько папе 52? Да. А Богдану 17. Uh -huh. А Ино, сколько Богдану точно 17? Вообще-то мне 17, ему 18. А, -а, -а. почему уехать? Война. А что такое война? Ну война это когда стреляет, танки, самолеты. Ну как в игре? Какой? Танки. Где папа? А папа на войне. Дай чай попью. А что он на войне делает? Ну, защищает медицинскую, И все. И стоит в <рекленно> <рекленно> Это он так сказал? Да. Я очень плакала, но я понимала то, что он делает это для нас. Для, Чтоб нас защищать. Да, я понимаю то, что мы сейчас остались без отца, но у нас есть много родных. И я просто сама для себя сделала вывод то, что я ну, знаю то, что он вернется живым и здоровым. И это успокаивает. Касай. Еще яйцо надо добавить. За свои 17 лет я много чего увидела и даже своему злейшему врагу не пожелает такого. Это самое худшее, что может случиться. Мне кажется, вот даже ну год, допустим, допустим, просто будут воевать люди, вот, умирать, вот всех мужчин, женщин. Кто дальше будет воевать? И, ну вот. Если даже вот, Путину будет просто невыгодно, что здесь никого будет. Ну, никого. Никого здесь не будет. Смысл Украины тогда. Ну, Путин, конечно, красавчик. Прям респект ему. Ну. спасибо, Путин. И наш Путин, да, ну, я вообще в ТикТоке просто это новости, я люблю смотреть. А ты сам звитка? А? Ты сам звитка? С, с Рубовки. Ну, у меня бабушка и мама в подвале. Они захотели ехать сюда, они меня отправили. Главное, чтобы закончилось не ядерными бомбами. А нормальным миром. это деревню помню. Ее клипы зайва. Ага. Давай, сейчас. Скатываю шарик. Скатываю. Об стол, руку. <laughs> а у тебя нету девушки? Есть. Кто? Верина. Мне еще пока рано тебя доводить. С этим нема девушки. А подай своего, свою подвеску мою. Она а пузата, не, не хочу. Все. на тебя и И поэтому... Мое печенье мраморное уже готово. Ты достала его из печки без нас. Так получилось